Дай угадаю, ты начал слышать стуки при езде? Стал туго вращаться руль, и ты не можешь практически его повернуть совсем никуда. Чувствуешь вибрацию при движении? Алло, да. Не звони мне больше, ты вибрируешь. И если все это происходит у тебя одновременно, ты знаешь, где нас найти. Мы, как всегда, в Москве, на улице Красно-Богатырская, дом 2, строение 26, группа компании Снетков. Мы ждем тебя.